Всем привет! В сегодняшнем видео я расскажу, как собирать кубой 3 на 3 на 2. Значит, собирать будем слоями. Первый слой, второй слой. Начнем, как обычно, с или с языка формул. Значит, повороты грани R большая. L большая, F большая, B большая, U большая, D большая. R2 право два раза. L2 лево два раза. F2 фасад два раза. B2 задняя два раза. U вверх, U штрих вверх против часовой. Вот этот поворот будет 2R большая 2. R2, и вот этот поворот будет 2R э, маленькая 2. R, 2. А вот так, все. Начинаем разбирать, кубоид, затем его собирать. Запутали и начинаем собирать. Как будем собирать? Начинается с креста. Здесь стоит оранжево-зеленый, начнем с оранжевого цвета. Синий-оранжевый. Цвета, но против зеленого синего у нас. Дальше нужно узнать, где будет желтый, а где белый. Возьмем кубик Рубика. Посмотрим. Сейчас. Вот. Оранжевый, зеленый. Так, оранжевый, э, зеленый. И здесь будет белый. Здесь ищем бел оранжево-белый. Вот он. Сюда ставим. Еще моранжево-желтый. Сюда ставим. Крест собрали. Дальше ставим уголки. Переворачиваем. И для этого нужно выучить одну формулу. Формула короткая. Значит, такая. Фасад два раза. Низ против часовой. Лево два раза, низ по часовой, фасад два раза. Так, значит, находим угол, находим место, куда он должен встать и делаем формулу. Посад два раза, низ против часовой. Слева два раза, низ против часовой, посад два раза. Угол встал. И нечто подобное делаем со всеми остальными кубиками. слой забрали мы и дальше собираем верхний слой. Значит, меняем два соседних угла. Формула для этого следующая. Право два раза вверх по читовой, право два раза вверх по часовой, право два раза фасад два раза вверх по часовой, фасад два раза вверх по фасад два раза. Делаем эту формулу. И дальше нам нужно выучить еще формулы две. Значит, одна формула меняет два этих, не меняя углы. Теоретически можно так поменять, потому что у нас ничего не нарушится. Потому что кубик у нас четный сбоку. Значит, ну... И с углами бывает так, что их надо поменять э, два диагональных. Два диагональных. Ну, мы здесь э, сейчас покажу. Иногда получается так, что надо поменять два диагональных. Значит, мы поворачиваем и прогоняем формулу на обмен двух соседних. Поменяли два соседних, еще два соседних надо поменять. Все, поменяли, возвращаемся. И далее у нас идет обмен Ребер. Обмен рюкзаков. Значит, здесь у нас ситуаций очень много. Значит, первая ситуация – это когда надо поменять три. Вот так. Значит, мы – это комбинация двух ситуаций, которые я сейчас покажу. Первая ситуация, когда надо поменять этот с этим, когда все собрано. Формула у нас э, сейчас. А, формула вот такая. Право два раза, вверх два раза, право два раза, вверх два раза, право два раза, вверх два раза. Делаем эту формулу: Право два раза, вверх два раза, право два раза, вверх два раза, право два раза, вверх два раза. Все сходится. Иногда у нас получается вот так. Тогда нам надо поменять эти два и эти два. Не обязательно прокручивать эту формулу два раза. Нам достаточно знать такую ситуацию с кубика 3 на 3. Эта ситуация описана в моем видео про кубик рубика 3 на 3, часть 2, сборка последнего слоя. И ситуация там была такая. Этот с этим, этот, с этим. Вот так. И все сходилось. Здесь такая же формула. Собрана. Вот она ситуация на обмен двух редер. Формула длиннющая. Такая ужер, ужасная формула. Право два раза вверх по часовой, право два раза, фасад два раза, вверх два раза, фаса два раза, вверх два раза, фаса два раза, вверх два раза, право два раза, вверх против часовой и право два раза. Ну и используем эту формулу в обмене ребер. Право два раза, так, право два раза, вверх по часовой, право два раза, шоссе два раза, вверх два раза, шоссе два раза, вверх два раза, шоссе два раза, вверх два раза, право два раза, вверх э, против часовой, ну и право два раза собрано. Ну, от этих ситуаций могут еще много ситуаций образовываться. Ну, они с помощью этих формул решаются. Ну, и к обмене трех ребер они могут быть и так, и так поменены. И четыре даже по кругу могут быть, поменены. и два этих, и два этих. Значит, решаются следующим образом. Значит, нам нужно белый с зеленым поменять, чтобы белый стал сюда. Делаем вот эту формулу. Поменяли и вот эти два меняем. Все, собрали. Ну, надеюсь, сложности со сборкой не возникнет. Удачной вам сборки и пока.